Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня готовлю вкуснейший яблочный пирог. Он очень красивый и вкусный. Можно сказать, что это даже яблоки, запеченные в тесте с миндальной мукой. Тесто нежное, воздушное, яблоки хорошо пропеклись. Внутри орехи и клюква. Это очень вкусно. Думаю, таким пирогом вы удивите всех своих родных и близких. Для приготовления теста мне понадобится выкладываю в миску мягкое сливочное масло. Добавляю щепотку соли, всыпаю сахар. Сахар, кстати, можете корректировать по вкусу. Добавляю 1 чайную ложку экстракта ванили. Можно заменить ванильным сахаром. И хорошо взбиваю миксером в пышную массу. Примерно в течение 4-5 минут. По одному добавляю яйца, каждый раз хорошо перемешивая. Просеиваю муку и разрыхлитель для теста. Добавляю миндальную муку. Все перемешиваю лопаткой. Если вы не хотите использовать именно миндальную муку, ее можно заменить другой ореховой мукой. Например, измельчить грецкие орехи в кофемолке. Либо можно заменить примерно таким же количеством обычной муки. И тогда просто получится обычное кексовое тесто, не миндальное. Такое кексовое тесто не любит долгого вымешивания. Быстро все перемешиваем до однородности. Вот такое нежное тесто в итоге должно получиться. В моем пироге будет очень много яблок. Можно даже сказать, что это не пирог с яблоками, а яблоки в тесте. Я беру вот такую квадратную форму, размер 24 на 24 сантиметра. Как видите, я сразу выложила в нее яблоки, чтобы посмотреть, сколько их здесь помещается. У меня получается 9 яблок среднего размера. Форма у меня разъемная. Дно закрываю пергаментной бумагой. Излишки пергамента срезаю. Яблоки очищаю от кожицы и удаляю сердцевину. Для рецепта лучше всего использовать кислые яблоки и такие плотные, чтобы они не расползались в тесте. Если у вас нет вот такого специального ножа для того, чтобы вырезать середину у яблока, можно вырезать тонким ножом. Самое главное не повредить яблоко, чтобы оно оставалось целым. Яблоки слегка можно подрезать, чтобы они хорошо ровно стояли. Яблоки слегка сбрызгиваю лимонным соком, чтобы они не темнели. И выкладываю их в форму. В середину яблок я хочу добавить клюкву, орехи и немного сахара. Клюкву я предварительно замочила в теплой воде. Обсушила ее бумажными полотенцами, перекладываю в миску. Грецкие орехи немного порублю ножом. Добавляю орехи к клюкве. Всыпаю сахар. Я использую тростниковый, можно использовать любой. При желании можно сюда также добавить еще и корицу. И теперь этой начинкой наполняю яблоки. Яблоки наполняю плотно. Прямо хорошо вот так прижимаю. Чтобы удобнее было распределять тесто, перекладываю его в кондитерский мешок. Можно также воспользоваться обычным плотным пакетом. Вот таким образом я немного раздвигаю яблоки, чтобы они не соприкасались друг с другом, чтобы между ними было тесто. И выдавливаю его из мешка. Аккуратно тесто вот так вот поправляю, выравниваю. Смотрю, чтобы оно попало везде за яблоками. Тесто во время выпечки все равно поднимется и прикроет яблоки.
И сейчас мой пирог я отправляю выпекаться в хорошо разогретую до 180 градусов духовку примерно на 50-60 минут. Конечно, вы ориентируйтесь по своей духовке. Форму я ставлю на средний уровень, включен верх и низ. Если я увижу, что верх пирога начинает слишком сильно подпекаться, я прикрою его фольгой. Пирог я достала из духовки. Посмотрите только, какой красавец получился. Тесто вот так хорошо поднялось и закрыло яблоки. Обязательно проверяем готовность деревянной зубочисткой. Сейчас оставляю пирог остывать прямо в форме. Аромат, конечно, стоит просто потрясающий. Мой пирог остыл до комнатной температуры. Как видите, яблоки немного осели. Сейчас извлеку торт из формы. Пройдусь тонким ножом по краю. По желанию пирог сверху можно присыпать сахарной пудрой. Этот пирог рекомендую разрезать именно вот такими порционными кусочками. На каждую порцию одно яблоко. По желанию к этому пирогу можно подать шарик ванильного мороженого. Будет еще вкуснее. Я желаю всем приятного просмотра и приятного аппетита. Ставьте лайки, если видео вам понравилось. Пишите комментарии. Делитесь им с вашими друзьями в социальных сетях. И, конечно, подписывайтесь, кто еще не подписан, на мой канал, чтобы не пропустить новые интересные рецепты.